получается, что мы кверх ногами стояли. Получается, что мы кверх ногами стояла. Вот такой вот аппаратик. Смотрим, тут у нас горелка с инструкцией. Кабель, канал для алюминиевой проволоки. Какую-то финтифлюшечку подарили красивую. Так, держатель электродов. Кабель мягенький. Массовый кабель. Тоже мягенький. Алюминий, похоже. Да, алюминий и хороший, качественный. Так, вытаскиваем сам аппарат. Так, упаковка, конечно, пострадала, блин. Пенопласт поломанный. Но сам аппарат не пострадал. Такая вот красота. Так. Вилка евро. Как и хотели. Все нормально. Так. Открывается вниз. Катушка. Катушка-держатель для 5-килограммовой и для килограммовой подходит. Механизм протяжки проволоки металлический. Достойный. Так. Попробуем включить его сейчас. Сеть. Попробуем включить его сейчас в сеть. Так, включили в сеть. Автоматиками включаем. Интересно. Что-то щелкает. Что говоришь? Что-то щелкает. В нем же? И ничего. А почему? Очень интересно. Что значит не можете пробить разрешение? Вы должны мне. Так, здание отходит мне. Вы двое теперь вправете. Но я все равно на 2 ляма вниз. Ищите. Они знают, с Ленни нужно рассчитаться до конца месяца. Иначе мистер Коул может сделать жизнь очень... И не включается. Придется найти. Но они не знают, что Ленни контролирует советников, судей и юристов. И если Ленни против, разрешения не дадут. А раз здание... Интересно. Попробуем. Хотя нет. Да. Слышу, вы уже получили новую машину. Вы очень щедры. Вы ведь пробьете мне это разрешение, верно? Хорошо. Так. Ты чего такой смурной, Арчи? А ты не переборщил с ними, Ленни? Они ведь твои земляки, а ты так запросто кинул. Они мои земляки? Я что, похож на вонючего иммигранта? Мне подняться никто не помогает. Ну, не включается. Сейчас будем связываться с производителем.